Добрый день, мои дорогие любимые зрители! Сегодня будет отливка на такую тему. Стучит, гремит, на пороге стоит. У нас на пороге Новый год, Рождество и все новогодние праздники и все новогодние чудеса. И сейчас я предлагаю посмотреть, что же нас ожидает, какие хорошие события произойдут прямо на пороге в ближайшее время. Итак, давайте смотреть. Самое интересное, что сейчас у вас, во-первых, это как шея, горло, во-первых, может быть настроение, которое заставит вас петь и радоваться жизни. Во-вторых, это будет какой-то голосовой импульс, вот какой-то внутренний, например, голос укажет вам направление вашего движения. Вот вы прям почувствуете, что внутренний голос вам говорит: дорогая там, или дорогой, вот тебе нужно туда. Какие-то правильные посылы, правильные движения будут от внутреннего голоса, конкретно вашего. И сейчас стучит, гремит, на пороге стоит. Это то, что вы научитесь слушать себя, свои ощущения и свое тело. Дальше смотрите, есть образ одной очень красивой женщины. Вот здесь она светлая, скорее всего очень седая уже, потому что безумно светлый облик, волосы, возможно очень даже пожилая. Вот она проедет через телефон на пороге, но она хочет вашего внимания, она хочет вашей заботы, но, конечно же, она ждет встречи реальной с вами. И если у вас получится встреча с пожилым человеком, уделите немножко больше времени, чем обычно, ведь это так важно. Дальше, вот здесь человек за голову хватается, больше по мужским энергиям, мужчина. По образу тоже светленький такой, вроде неплохой, добрый, ну как Алёшка Попович, понимаете, у него вот голова светлая, но не просветленная, а больше как пуста. И вот он хватается за голову, что-то натворил. И это натворил вне дома. Это как будто вот две точки. Либо не туда поехал, либо неправильное направление взял. И сейчас каким-то образом на пороге человек будет оправдываться, здесь оправдываться за свои неверные поступки. Придется выслушать, что же поделать. Раскаивается, осознает. Здесь реально человек осознает свою неправоту и где-то даже захочет вам либо исповедаться, сказать: да, это я сделал там, или я испортил, вот такого плана. То есть признается в своих действиях, в своей неправоте. Следующая картина, которую мы видим, здесь таких два человека. Хотелось бы сказать, но грубовато, они очень грубые, два типа, потому что по-другому их не назвать. Это тип личности, скажем, такой немножко бандитский. Вот. И здесь показано, что может быть какое-то столкновение, либо же вы поймете, что с этими людьми, вот прям внутренне искренне поймете, не стоит связываться, как-то оттолкнет вас. Это могут быть, например, ремонтники, либо какие-то электрики, слесари, не знаю, люди, вот, которые могут приходить по два человека, и вы как-то откажетесь от каких-то услуг, прям вот искренне скажете: я не хочу, я отказываюсь. Здесь отказ от услуг, от предложений, которые не совсем будут правильные, как-то сможете разоблачить их. Два человека там, они еще и, знаете, как одинаковые с лица, между собой очень схожи, либо имеют форму робу. Следующая картина, которую я вижу, это огромные удивленные глаза, а удивление у вас вызовет резкая перемена в общении. Человека как будто подменили, реально человека подменили, меняется образ, как будто планы меняет на ровном месте, и вам придется на пороге вот подстраиваться под планы, под желания другого человека. Очень интересно получается, что здесь такой образ, видите, огромная фигура с какими-то коробками, то что-то квадратное в руках, но фигура очень крупная, широкие плечи. То есть сейчас вы либо будете собирать крупную коробку, это может быть подарки раздаривать, именно лично вы. И за счет того, что вы насобирали какое-то количество предметов, вот что-то будет собрано,
у вас в грудной клетке будет чувствоваться, что вы наполняетесь, вот расширяетесь, да, вот воздухом, какое-то очищение пространства. Кстати, перед праздниками обязательно почистите пространство вокруг себя. Это очень важно. Это приход для новых энергий. Тем более у нас там еще будет новая луна. Новолуние 2 января. Я рекомендую на кофе. У меня там чашка про новую луну. Посмотрите. Вот, потому что там это очень важно. Новые энергии будут заходить. И вот здесь на пороге вы как будто, собирая эти вещи, эти предметы, вы наполнитесь. У вас какая-то легкость, да, и вот это вот внутри ощущение, что вы расширились, увеличиваетесь. Следующая картина — это посещение необычного дома. Но это вынужденное посещение. Вы не захотите, но придется. Знаете, вот как будто накануне надо выполнить либо какие-то бумажки доделать, либо что-то сделать, чтобы завершить именно в этот период, да, в канун Нового года, в канун Рождества. Вот прям как будто в праздничный день, в праздничный момент необходимо что-то завершить, успеть вовремя. Так много энергии пошло из свечи. Сейчас покажу вам. Попытаемся ее разложить еще таким образом. Сейчас работаем. Видите, как со свечой. Свеча раскрывается по-своему. Смотрите, есть некий параллельный путь, и вы как будто собирались в дорогу параллельно с другим человеком. Но дорога лично ваша. Не стоит надеяться на то, что человек придет вовремя или успеет. Кто-то может опоздать в путь в дорогу. Если вы увидите, что у нас вот здесь образуется, видите, есть соединение на будущее. Судьба развела вас ранее с человеком, реально развела, вы не общаетесь, не видитесь. Вы можете встретиться совершенно случайно, чуть ли не на другом конце, да, на другом конце планеты, либо на другом конце города, совершенно случайно, там, где вы очень редко, крайне редко бываете. Это с тем человеком, с которым судьба вас ранее рассоединила. Вот здесь эта дорога, загогулинка, как будто гусеница образовалась, и видите, вот здесь панцирь такой начинает нарастать. Смотрите, за счет длинной дороги вы как-то обрастете панцирем, получите энергии для защиты себя, но это за счет длинного пути. А длинный жизненный путь может зависеть от вас и еще от близких людей, которые создают вокруг вас эти ситуации. Еще смотрите, накануне один человек, вот здесь он разделяется как на две личности. Попадется достаточно грубый двуличный человек, который меняет направление, меняет планы. Поэтому стоит надеяться на себя. И я вам еще могу сказать по поводу этого двуличного человека. Он меняет планы, потому что у него что-то за спиной скрыто. Скрыта некая встреча, как будто, да, там должен был, извините, встретиться с вами, а будет встреча с другим человеком, чтобы вы не знали, скрыть. Но две встречи не получится. И у вас почему-то вот тогда появляется длинный язык, захочется что-то высказать. Еще есть образ такой, вот на языке прям крутится. У вас какая-то разлука может быть с друзьями либо с подругой. Длительный промежуток времени. И почему-то вы вот хотите заговорить, хотите пообщаться, но отталкиваете от себя все больше и больше этого человека. То есть на общение не выходите. Вот на языке у вас хочется написать, позвонить, но этого не делаете. И за счет этого расстояние между ранее людьми, которые дружили, оно растягивается. Но вот этот панцирь тут, который образовался, это прям очень интересно, насколько сильно должна быть длинная дорога, чтобы вы обросли вот этим вот панцирем, это получить энергии для защиты себя. Вот знаете, как там никто не сможет больше пробить. Интересно, интересно получается. Спасибо, дорогие мои зрители, что вы со мной. Я всегда вас жду на своем канале «Гадание на воске» Марго Про Мэджик. И я вам очень благодарна за вашу любовь и за ваше доверие. До новых встреч. Пока-пока.